Ветер поднимет пески. Я...
разойдись! Эй! Где еще один? Ага! Эй, оружие под рукой? Хай бесешен гэрэх. Дэйус, ауса га эми. Мик эми сэджирье. С дороги! Нашего не обронили! Вперед! Хайп десешен гэрэ! Сухай! Хохер диан? Ва! Нио джедианх? Ник эни сэджерьет. Помоги мне! Это приказ! Я не видела мужа со вчерашнего дня. Помоги найти его! Попавшим в беду не до манер. Миджай, помоги, я заплачу! Что случилось? Вчера мой дорогой Клавдий поплыл на лодке через озеро осмотреть руины, и он не вернулся! Этим трусам не понять женского горя. Умоляю! Я найду его. Поспеши. Я буду здесь. Хнуммес нио джедианх? Гнуснейший из гнусных тварей!
А вот и Клавдий. Я... Это ты? Крокодилы говорят? Африка не перестает удивляться. А ты что такой злой? О, боги, кажется, меня сейчас... Клавдий! Эй, ты! Эй! Не двигайся! Крокодилы мертвы. Поговорю с Клавдием и узнаю, что он тут делает. Зачем же ты убил их? Мы ж только познакомились! Клавдий, ты пьян. Да, это я. И нет, я не пьян. Пара пива или, может, десяток. Но... Ладно, пойдем к твоей жене. О, я женат? О, мамочка будет так рада. А? Тирабуи, назад! Жедету? Извини. Бэтч! Бэдедук, а не кает. Что привело тебя сюда, Клавдий? Я собирался, ну, не могу вспомнить. Приехал сюда из Александрии на праздник. И тут кто-то, не помню, кто-то предложил мне пить всю ночь. Угостил. Ну как тут отказать? А о чем мы говорили? Как ты сюда попал? А, ну да, я проснулся, а здесь крокодилы повсюду. Слушай. Они правда говорят? Египет – волшебная страна древних загадок. С ума сойти. Друзья в городе мне не поверят. Ты вроде говорил что-то про жену. Да, твою. Я не могу понять одного. Откуда у меня жена? Я же девственник. Ну, мне так кажется. Не желаю это слушать. Обсудишь это с женой. Но ты не понимаешь! Все бабы, которых я хотел... Все, хватит. Извини. Свежий ветер с реки идет мне на пользу.
Вроде даже в голове проясняется. Славно. Пока ты мешкаешь. А вот и ты, любимый. Я так волновалась. Дионис Великий, вспомнил. Я сбежал на остров от нее. Она меня опоила, женила и потребовала сбор за девственность. Чью девственность? Теперь иди. Мы с мужем сами разберемся. Нет, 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 не уходи. Меня убьют. Вот что бывает, когда обманываешь женщину. Прошу, помоги. Плюнь на него. Греки недостойны жалости. Эти псы обобрали нас до нитки. Ханечеру, тепи. Ханечеру. Вот что бывает, когда обманываешь женщину. Прошу, помоги. Плюнь на него. Греки недостойны жалости. Эти псы обобрали нас до нитки. Да, вот так вот. Получи по заслугам. Мои братья! Как ты мог убить моих братьев? Ты должен был помочь мне, а не ему. Спасибо тебе. Ты спас мою жизнь и мои деньги. Отныне осторожнее выбирай, с кем будешь пить. Хай посещен герех. Та обес нефер. Хехер нюш. Хабене? Бедедук ани хайет. Без нее я не смогу проследовать за моей женой в поля Иалу. Тебе не попадалась моя книга мертвых, Меджай? Когда-то я купил ее в Мемфисе. Нет. Что случилось? Беда. Воры пришли со стороны дюн. Их главарь заметил, что я дорожу книгой, и забрал ее. Я чуть не умер от горя. Я помогу. Я не боюсь воров. Тебя мне не спаслали сами боги. Книга поможет мне воссоединиться с женой. Вот ты, отец. Пойдем домой. Но Меджай хочет мне помочь. Да? Ты пойдешь искать книгу? Что ж, чудеса случаются. Иногда. Не знаешь, куда воры направились?
А, да. Главарь сказал остальным, ждите меня возле некрополя, кажется. Наш дом рядом. Я ни за что не вернусь домой. Пока. Отец, книги больше нет. Ты и без нее встретишься с мамой на полях и Алу. Обещаю. Этот смельчак найдет мою книгу. Миджай, сюда, воин, сюда! Ну, что тебе нужно? Нужно, найду. А если не найду, то и не нужно. Реда поможет выжить в этих пустынных землях. Ты еще ребенок. Как же ты все это достал? Из самых древних песков пустыни, затонувших в Ниле судов, очищенное руками прислужниц богов. Оружие, выкованное в самой Нубии. Украшения из Персии, сокровища Ассирии. У меня есть все. Вот как. Для юноши ты многое повидал. Мудрость древних. Я многое видел, когда блуждал ночами по пустыне. Покажи, что есть. Вот, выбирай. А если хочешь, помогу и тебе заработать. Ханемес! Лучше не привлекать внимания. Что? Ну и самомнение. Эй! Кто-то тут есть. Совсем рядом. А,
Что? Вот и книга мертвых. Бека будет рад. Поднимается ветер. Нужно вернуть книгу старику. Не убежишь, думал обокрасть меня! Кража у вора не кража. Эта книга для моего отца! Нэп в опасности! Сдохни, тварь! В линию! Я убью противника! Я прорвусь! Бека покинул нас. Да, его больше нет. Он был слаб и не смог дождаться тебя. Да обретет его душа мир. Он был в отчаянии, что его Ка не воссоединится с мамой. Где его тело? Еще не поздно. Нам тебя послали сами боги. Его готовят к погребению в малом храме. Старик, вот книга. Она поможет тебе в поисках.
Бедедук, а не хай. А вы сепет. Нарсуча. Ну, мы с ней уджедиан. Е-е. Я не шхирит. Багек, вот так встреча. Я думал, мы тебя еще долго не увидим. Мир тебе, Минихет. Как поживаешь? Мои дети растут не по дням, а по часам. Ну а мы с женой вечно в делах. А ты? Есть новости, а? Нет. Я забылся. В твоей жизни невероятно много запретных тем. Извини. Судя по виду, ты многого достиг. А, да. Верховный жрец сделал меня своим помощником. Но поверь, это не самая интересная новость. Ты обязан увидеть наш храм. Покажешь мне? Конечно, конечно. Приходи, как сможешь. Неджир. Готов осмотреть наш чудесный храм? Веди, Минихет. Прости, верный служитель богини. Можно по имени. Ты почти член семьи. А ведь раньше здесь были заброшенные руины. Теперь местные жители все время проводят здесь свои особые ритуалы. Что привлекает в Имау все больше богатых транжир. А, удачное описание александрийцев. А что говорит твоя вера? Признаю, иногда это бывает неприятно. Меня одолели неприятели! Тихие, как тени! Дядя Баек! Дядя Баек! Здравствуй, Баек! Отрада моей жизни! Вы что же, сбежали от своей матери? Подними меня, дядя Баек! Видите, не обязательно нападать со спины, если вас четверо на одного. Ты же говорил, нужно использовать любую возможность, если враг опасен. Да, да, да. Я очень... Опасен! Прячьтесь, ибо странник идет по следу! Хай безешен герех. Попалась. Теперь ты прячься. Выходи, Найла. Ты мешаешь жрецам. Найла, зачем идешь за мной? Зверь, ты встретишь смерть от руки могучего гладиатора Сориса! Сорис, назад! На помощь! Чтоб ты не потерялся! Храм большой! Thank you.
Твой отец звал тебя домой. А я лучше с тобой погуляю. Хасина, живо спускайся. Но ночью отсюда можно будет посмотреть на звезды. Сюда пускают только жрецов. Ты же знаешь. Да, но я хочу посмотреть... Кеба, как ты умудрился там оказаться? Хочу... Сюда, через туннель. Спасибо, дядя Байк. А ты... вроде бы всех отыскал. Ахер-геру? О! Ты взгляни! Подделка с твоего рынка! Как это ты ничего не знаешь? Я не слежу за делами на рынке, так что лучше поговори с торговцем. Ха, жрец, ты так же фальшив, как и ваши мумии! Минихет, я привел твое семейство. Спасибо. Что он хотел? Наши гости... так любят покупать реликвии, что у нас уже не осталось мертвых кошек на продажу. Я не торговец, но они приходят со своими жалобами именно ко мне. Здесь нужна твердая рука. Кеку! А? Сухая, не тут эр! Сэму! Я айетаю, релу! Ерен ху! Тухенет! Неджер! Неджер! Она похожа на детскую подделку! Мумии фальшивки! А ты? Я не хотел убивать твоих братьев. Вы сами решили свою судьбу. Эти мумии набиты соломой. Расскажи о фальшивых мумиях. Не впутывай меня в эту историю. Я от Минихета. И твое молчание оскорбляет его и богов. Ох, я не хочу гневить ни его, ни богов. Нас заставляют продавать фальшивки. Грозят уничтожить товары. Кто это делает? Давай поговорим потом. Встретимся ночью. На краю деревни, у поля.
Друг мой, я рад, что ты все-таки пришел сюда. Эй, присядь, выпьем с тобой вина. Обойдемся без этого. Эх, чудесная ночь. Давай насладимся прохладой, прежде чем начнем говорить о делах. Слушай, я не для того сюда пришел. Скажи мне, откуда берутся фальшивки? Ну, понимаешь, все совсем не так просто. Многие замешаны в этой истории, но все они скажут тебе лишь одно. Жалейте доверчивых, ибо ждет их лишь боль. Коли ищешь зло, завсегда найдешь его. Сдохни, проклятый Меджай! В неизведанных водах всегда можно Пожалуй, такой славный воин достоин знать правду. Говори, или разделишь судьбу своих друзей. Угроза это лишняя. Среди дюн, на юго-востоке, там лагерь, где делают фальшивые мумии. Думаю, теперь ты уничтожишь его. Зато пощажу тебя, согласен? Уничтожение фальшивых мумий угодно богам. Во имя Ра. Какой позор. Эй, что? Сдохни, тварь! Сюда меня не пустят. Thank you.
И что? Я уже рядом. А вот и... Менихет будет рад. Злодеи наказаны. О, а вот и ты. Как мне облегчить бремя старого друга? Сегодня мы устраиваем чудное представление. Наша богиня Сехмет будет защищать людей от хаоса и Сфета. Но Паму, нашего актера, мы не можем найти. Верховный жрец непременно возложит вину на меня. Я помогу. Хвала Сехмет. Его дом у рынка, но сперва ищи в таверне. Мне так стыдно снова просить у тебя помощи. Паму время от времени любит выпить. Ja,
А вот и Паму. О, как же разит пивом. О, спасибо. Уже полдня пытаюсь его выдворить. Минихет. Это Паму! Что с ним случилось? Произнес слишком много лестных тостов во славу Сехмет. Но это ужасно! Люди шли из Красной и Черной земли посмотреть на бой! Если нужно просто драться, я помогу. Правда, Миджай? Так ты смог бы уберечь меня от позора. Поговори с верховным жрецом во дворе. Он расскажет, что делать. Верховный жрец, я буду биться за Сехмет. А где Паму? Сехмет играет он. Паму не смог. Он лечится в храме. Ладно, иди за мной. Хоть это и не серьезный бой, лучше не расслабляйся. Не бойся. Я не опозорю великую Сехмет. Мы счастливы, что ты с нами этой священной ночью. Сейчас давай, тебя заждались! Свидетелями торжественного обряда. Вы увидите ритуал, который оберегал нас много веков подряд. Всего 5 лет, не больше. Узрите же воительницу, пред которой открыты небеса! Сехмет! Если злоба сможет завладеть вашими сердцами, Исфет, вестник хаоса, одолеет богиню! Имау будет обречен целых 100 лет прозябать во тьме! Но, если помыслы чисты, богиня снизойдет к нам и защитит от хаоса и забвения. Да начнет собой! Свет силен! С незапамятных времен львица Сехмет хранила нас от алчности и света. Когда Исфет был мужем Маат, богини порядка. Ну, дядя однажды Майя, он сломал весы истины и стал пожирать человеческие души. Так, Маат изгнала его из зала истины. Голод заставил его вернуться. Сехмет это предвидела. Она преградила ему путь. Исфет падет от руки богини. Битва длилась 20 дней и ночей. Но Сехмет победила вестника хаоса. Сама Сехмет направляет тебя. Острые Сехмет, клыки львицы огради нас от беды. Пронзят завесу тьмы. О, это...
Его оружие пылает огнем Сехмет! Ты выиграешь, дядя! Воитель Сехмет побеждает хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Да защитит тебя. Нас Сехмет! Острые сильвицы вратят за лес мы! Воитель Сехмет побеждает хаос! Да нет, родитель, ты слабее, а я крепну! Хаос! Дыхание Сехмет дарует силы! Дядя Балик – грозный боец! Он сражался с диким зверем! Пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Я ставил на Сехмет! Ее воин победит! Воитель Сехмет побеждает хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Ты справишься! Его оружие пылает огнем Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сехмет, сохрани нам жизнь! Воитель Сехмет побеждает хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Воитель Сехмет побеждает хаос! Ее воин победит! Острые клыки львиц! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Воитель! Пусть свет твоей доблести! Богиня всегда защитит своего воителя от скверны! Сама Сехмет направляет тебя! Ты выиграешь, дядя! Воитель Сехмет, будь сильным! Ты справишься! Смотрите, как Сехмет дает своему воину силы! Воитель Сехмет побеждает! Сехмет, хаос. Сохрани нам жизнь! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Воитель Сехмет побеждает хаос! Ну, дядя Баек! Твое сердце пылает жарким огнем во славу! Дыхание Сехмет дарует силы! Богини! Воитель Сехмет, будь сильным! Смотрите, как Сехмет дает своему воину силы! Сехмет силен! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! А кто за Исфета? Воитель Сехмет побеждает хаос! Дядя Балик грозный Сама боец! Сехмет направляет он сражался с диким зверем! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу Сехмет, тьмы! Сохрани нам жизнь! Сама Сехмет направляет тебя! Воитель Сехмет побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Я ставил на Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает хаос! Дай мне сразиться с ним, острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Берегись, дядя! И свет силен! Да!
Его оружие пылает огнем, Сехмет! Воитель Сехмет побеждает, так, Хаос! Кто тут за Сехмет, а кто за Исхмет? Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Ну, дядя Байет! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Воитель! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Твое сердце пылает жарким огнем во славу! Богиня всегда защитит своего воителя от скверны! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Сехмет, огради нас от беды! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Ее воин победит! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Ну, его оружие пылает огнем, Сехмет! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Воитель! Пусть свет твоей доблести умножит твое дыхание, Сехмет дарует силы! Сехмет, сохрани Сама нам жизнь! Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Так, воитель Сехмет побеждает, Хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Ты выиграешь, дядя! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Я оставил на Сехмет! Ее воин победит! Ты слабеешь, а я крепну! Хаос победит! Богиня всегда защитит своего воителя от скверны! Берегись, дядя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Твое сердце пылает жарким огнем во славу богини! Дядя Байек – грозный Смотрите, боец! Смотрите, как Сехмет дает своему воину силы! Да! Его оружие пылает огнем, Сехмет! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сехмет, сохрани нам жизнь! Воитель Сехмет побеждает, Хаос! Да! Сехмет, его огради нас от беды! Огнем, Сехмет! Сама Сехмет!
Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Дай мне сразиться с ним, дядя Байк! Сегмент, будь сильным! Богиня всегда защитит своего воителя от скверны! Сама Сегмент направляет тебя! Воитель Сегмент побеждает! Так, кто тут за Сегмент? Кто за Света? Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Ну, дядя Байк! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие... Воитель! Пусть свет твоей доблести умножит твою силу! Смотрите! Сохрани нам жизнь! Свет дает своему воину силы! Дай мне сразиться с ним, дядя Байк! Сама Сегмент направляет тебя! Воитель Берегись, Сегмент дядя! Побеждает Сегмент, хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сегмент побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Ну, дядя Байк! Сама Сегмент направляет тебя! Воитель Сегмент побеждает хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сегмент направляет тебя! Да! Ты его выиграл, оружие дядя! Пылает огнем Сегмент! Воитель Сегмент побеждает хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Дядя Байк, грозный боец! Ты слабеешь, а я крепну! Хаос! Дыхание Сегмент дарует силы! Сама Сегмент направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сегмент, огради нас от беды! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Сама Сегмент направляет тебя! Ее воин победит! Воитель Сегмент побеждает хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Воитель Сегмент побеждает хаос! Сама Сегмент направляет тебя! Воитель Сегмент побеждает хаос! Берегись, дядя! Сама Сегмент направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сегмент направляет тебя! Ну, дядя Байк! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает Сегмент, огнем Сегмент! Сохрани нам жизнь! Воитель Сегмент побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Сама Сегмент направляет тебя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воитель Сегмент побеждает хаос! Так, острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Воитель Сегмент побеждает! Сама Сегмент направляет тебя! Воитель! Пусть свет твоей доблести умножит твою... Сегмент, огради нас Богиня от беды! Богиня всегда защитит своего воителя от скверны! Да защитит нас Сегмент! Воитель Сегмент побеждает хаос! Дядя Байк, сама Сегмент направляет тебя! Он сражался с диким зверем! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Ее воин победит! Да! Его оружие пылает огнем Сегмент!
Воитель Сехмет побеждает хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Воитель Сехмет побеждает хаос! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Ты выиграешь, дядя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Так, кто тут за Сехмет, а кто за Исфета? Воитель Сехмет побеждает хаос! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Сама Сехмет направляет тебя! Да! Его оружие пылает огнем Сехмет! Дядя Байк, кровь моя! Острые клыки львицы пронзят завесу тьмы! Воин! Ты свиреп, как сама Сехмет, кровопийца. Ха. Этот жрец, судивший битву богини с Исфетом, удивил меня. Он сам выдумал эту легенду. Такое услышишь только в Эмау. Я был бы рад предложить тебе остаться, но понимаю, что тебя ждут дела. Перед уходом попрощаюсь с детьми. Давай, конечно. Тебе всегда будут рады в Эмау. Если судьба тебя занесет к нам снова. Прошу, возьми маску и посох богини в знак нашего уважения. Thank you.